Привет, друзья! С вами Алекс из южной части Иордании. И сегодня мы с вами находимся в небольшом, уютном городке Акаба. Это единственный город в Иордании, имеющий выход к Красному морю. Именно поэтому он является одновременно и курортом, и портом, и зоной duty-free. Дорогие друзья, подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новое видео. Дальше будет только интереснее. Ставьте лайки, пишите комментарии, свои пожелания и критику. Мне важно знать ваше мнение для улучшения канала. В Акабу можно приехать в любое время года, чтобы понежиться на золотых песчаных пляжах и совершить погружение к коралловым рифам. Ведь даже в зимние месяцы температура в море не опускается ниже плюс 20 градусов. А сам городок надежно защищен от ветра горной цепью. И все же, бывалые туристы едут в Иорданию в период с сентября по май, так как лето в этих краях очень жаркое. Акаба – это маленький мир, где собрано все хорошее, что есть в Иордании. В том числе уникальные памятники истории, великолепные гостиницы и развлечения. Но, пожалуй, главная достопримечательность Акабы – это Красное море. Здесь от снорклинга и дайвинга можно получить такие впечатления, которые вряд ли можно получить где-то еще в мире. Умеренный климат и мягкие морские течения создали идеальную среду для формирования коралловых рифов и фантастического изобилия подводной фауны и флоры. В Акабе есть несколько центров дайвинга. Все они предоставляют профессиональное оборудование для дайвинга, услуги инструкторов и транспорт, лодки, которые доставляют туристов к живописным местам, где погружаются интереснее всего. Акаба – город с интересным историческим прошлым, в котором постоянно ведутся археологические раскопки. Поэтому сторонникам интеллектуального отдыха скучать здесь не придется. Самая главная достопримечательность курорта – руины крепости Айла. Именно так назывался древний город, в котором, согласно сказаниям, жил и правил царь Соломон. А совсем недавно археологи открыли миру руины древней византийской церкви, которая действовала в III веке нашей эры. Историки убеждены, это древнейшая церковь в мире, построена специально для богослужений. Более древние храмы изначально строились как жилые дома или государственные учреждения, и лишь затем были переделаны в места почитания Бога. Акаба еще и настоящий рай для любителей шопинга. Ведь здесь создана зона беспошлиной торговли, раскинувшаяся на площади в 100 гектаров. Здесь можно приобрести товары отличного качества в модных бутиках и замечательные изделия местных ремесленников, включая сделанные вручную ткани, ковры, настенные драпировки, ювелирные изделия и изделия из керамики и стекла. Стоит также посетить большой торгово-развлекательный центр Акаба Катавей. Благодаря широкому выбору возможностей для отдыха туристы часто не замечают всей роскоши города Акаба, расположенного в южной части Иордании, у самой северной окрестности Красного моря. Однако Акаба – это не просто очаровательное место для разборчивых отпускников. Отсюда хорошо устраивают вылазки для исследования различных достопримечательностей юга Иордании. Я добирался из Аммана на рейсовом автобусе приблизительно 5 часов. Жил не в популярных гостиницах, а снял комнату в доме, в котором также жили сами ребята, которые издавали жилье. И это был район не туристический, а обыкновенный квартал с местными жителями. Каждое утро я проходил мимо местной школы, где маленькие школьники и школьницы спешили на занятия. Отсюда из Акаба очень удобно добираться до знаменитой Педры и пустыни Вадирама. Каждое утро туда ходят рейсовые автобусы, которые позволяют существенно экономить на покупках туров у местных туристических компаний. Но это уже другая история. Следите за моими видео, в которых я расскажу, как туда добраться, и покажу все красоты этих мест.
Итак, друзья, спасибо за просмотр. Не забываем подписываться, жать на колокольчик и ставить палец вверх.